Сьогодні ми зупинимося на захворювань серцево-судинної системи дітлашні. З великою кількістю запитань. Сьогодні ми звертаємося до Світлани Анатолійовни Прижмирської, кардіолога Миколаївської міської дитячої поліклініки номер 3 Світлана Анатолійовна, доброго, доброго ранку. ранку. А ви знаєте, сьогодні особливий день. Сьогодні день спонтанного прояву доброти. А мені здається, що ваша справа, професійна справа, вона призначена просто творити добро, творити добрі справи для того, щоб Дітлашня жила для того, щоб майбутнє покоління було здоровим. Я вітаю вас Дякую. з цим святом. Дякую. Хотілося б, звичайно, як більше, якомога більше добра вкласти. Ну, як... Як виходить, по, по, по можливості, так. Світлана Анатолійовна, сьогодні а, дуже багато м, ми говоримо про те, що якось особливо в кінець зими початок весни супроводжується загостренням великої кількості хвороб, у тому числі і серцево-судинних. Як це можна пояснити, чому саме цей період а, такий особливий? Я можна на Це про ну, об'ясняється, собственно говоря, прежде всего, тим, що виникає весенній від. витаминоз, как всегда, конечно. Погода наша, сюрпризы нам предоставляет постоянно. Дети теряют свою закалку летнюю. Они очень много времени сейчас находятся в помещениях. Причем это скучность помещений дома. Очень много, много находятся тоже, не выходя на улицу. Ну и плюс очень много вирусов различных. Дети страдают в обостренный период сейчас и ОРЗ, и детские инфекции, и ангины. И все это, конечно, сказывается на падении иммунитета прежде всего. То есть страдают любые заболевания хронические, обостряются. И в том числе и сердечно-сосудистая. Она может поражаться как первично, так и проявляться вторично какие-то обострения хронических заболеваний. Как это проявляется? Вот ну, первичное проявление. заболевание, это может быть самые тяжелые варианты после, допустим, скарлатины, ангины, после тяжелой вирусной инфекции пневмонии. Самый худший вариант это мекардит, то есть это воспаление сердечной мышцы, ну и самый тяжелый еще перикардит, опять же воспаление сердечной сумки. Это очень тяжелое заболевание, к счастью, встречающееся довольно редко. Тут нужна антибиотикотерапия, обязательно остаться лечение. Ну это то, что можно предотвратить, конечно. А то, что встречается чаще всего, с чем мы чаще всего сталкиваемся, и мы, родители, и что очень часто, к сожалению, проходит незаметно, потом вызывает последствия, это вторичные кардиопатии. Родители всегда спрашивают, что это, это заболевание сердечной мышцы обратимое заболевание то есть оно как бы не тяжелое на, на момент течения оно э, излечимое но в дальнейшем оно приводит к э, тяжелым последствиям. Вызывается оно различными заболеваниями. И тяжелой анемией, и тяжелой дисбактериозом, и нарушением питания, и чрезмерными физическими нагрузками, интоксикацией, допустим, при вирусной инфекции. Ну и в этот момент могут обостриться так, такое заболевание, как ревматизм, допустим. Это ангина, скарлатина могут вызывать коковая инфекция, может, может вызывать уже заболевание такое, как ревматизм, которое поражает сердце. Ой, Светлана Анатольевна, когда мы говорим о взрослой аудитории, как-то и то это пугает. А когда э, речь Заходять на дітях, звісно ж, хочеться, щоб э, не доходити до таких крайностей. Однак чоловік ворожок, той, який знає. Шановні друзі, запрошуємо вас до спілкування. Не забувайте, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Періодично на ваших екранах з'являється номер телефону, за яким ви можете поставити своє запитання лікареві. Сьогодні ми говоримо про здорову серцево-судинну систему. Приедут из досылкувания, мы чекаемо на а, ваши звеночки. А, Светлана Анатольевна. Итак, давайте вот от этого исходить. В какой форме вот, как проявляется или как выглядит здоровая сердечно-сосудистая система ребенка? Ну, здоровая сердечно-сосудистая система ребенка – это значит здоровый ребенок, ребенок, который прыгает, скачет, ни на что не жалуется, бегает по лестнице, у которого нет одышки. Иногда хочу предостеречь родителей: чаще всего ко мне приходят с такими жалобами вот с больным ребенком боли в сердце. Для ребенка боли в сердце не характерно, Это крайне редкий случай. Вот есть такой справочник педиатра американский, там угу. есть таблица болей в сердце. Так вот именно конкретно боли в сердце там на седьмом месте стоят. Там могут быть боли в средостении, в желудке, боли, связанные с проблемами позвоночника, с легкими, и только потом боли в сердце. Это удел более взрослых людей. А у детей это чаще всего, вот какой-то ребенок переболел заболеванием, какой-то вот он не такой, вроде бы уже период наступил, ему выздоравливать пора, а он какой-то вялий ему хочется полежать, ему хочется поспать, мама замечает, что у него появляется одышка. То есть вот эти симптомы не нужно пропускать. Вот температура какая-то непонятная, боли в суставах. Есть какой-то определенный возрастной период, когда Нет, особенно... это может быть, к сожалению, у всех. Ну, ревматизм, слава богу, маленькие дети не страдают, это там уже 5-6 лет. А миокардит, кардиопатия, это, в общем-то, удел всех детей, начиная с маленького возраста и более старших. Поэтому и отдифференцировать здесь очень тяжело. Эти симптомы, они не характерны конкретно для какого-то заболевания. Вот что-то с ребенком не то. И в общем-то, я же говорю, и в этой ситуации, к сожалению, родители как раз к кардиологу идут позже. Они могут прийти вот с болями в сердце, что чаще всего именно первично родители, либо от педиатра вот шумом в сердце ну, либо там на, просто провериться перед физкультурой, а вот так вот, как конкретно после болезни с какими-то такими жалобами, некоторые пытаются сами что-то лечить, там какие-то витамины принимать. Я еще раз хочу сказать, что нужно обращаться обязательно к специалисту, потому что кардиопатия, заболевание его не прослушаешь. Оно, если уже там появляется нарушение ритма, то это уже осложнение. То, что мы слышим, это, к сожалению, не начало. А это можно увидеть только на кардиограмме, когда там определенные параметры меняются. То есть вот что-то не понравилось, маме, даже ребенок просто ангиной переболел, скарлатиной, нужно прийти и провериться. Но за скарлатину, слава богу, за ангину знают, а вот частые вирусные бронхиты, нужно приходить просто самим родителям, идти спонтанно на прием и стараться не только педиатра посетить, а все-таки кардиолога. Светлана Анатольевна, если, например, в плане профилактики, какова система посещения кардиолога в принципе? Сколько раз в течение года ребенка надо показать кардиологу? Ну, в общем-то, такой как бы для здоровых детей такого определенного режима нет. Дети больные, конечно, два раза в год должны обязательно посещать. Угу. Больные детки, которые имеют какие-то там какую-то патологию, та же кардиопатия. Я всегда родителям говорю, не обольщайтесь. Сейчас это хорошо, но если это было один раз, это, к сожалению, может повториться. Поэтому после какого-то заболевания приходите сразу. Я не могу сказать, что вы там должны вот четко приходить два раза в год. Вот все у вас хорошо, вы можете не обращаться, но переболели вирусной тяжелой формой, придите лучше лишний раз. Ну, в общем-то, диспансерная группа те, естественно, посещают два раза в год. Ну, спортсмены обязательно должны наблюдаться. Там должна быть вообще определенность, нагрузка, кардиограмма делать. Для этих вообще повышенное внимание. Если мы говорим вообще, в принципе, о причинах возникновения заболеваний сердечно-сосудистой системы у детей, каковы это причины? Ну, если имеется врожденная проблема, допустим, пороки сердца, там не до конца еще не все ясно, считается, что там и проблемы мамы, и нарушение, допустим, йодного обмена и так дальше. Это очень сложно. Что касается детей, это чаще всего, опять же, я повторюсь, частые ангины прежде всего, именно ангины, патология носоглотки, которая вызывает ревматизм, и следствие этого, ревматизм и тоже кардиопатия, и следствие этого уже угу. осложнение, там, нарушение ритма и так дальше. Ну и вообще нужно смотреть, чтобы ребенка, гемоглобин был хороший, чтобы не было дисбактериоза, потому что вроде бы родители, вот мы так кормим ребенка, мы все стараемся для него дать. А ребенок пять раз в году переболел, пять раз принял антибиотики, и все, что ему дается, недополучается. Это очень распространенная да, ситуация. Это очень а сейчас Светлана Анатольевна, такая... у нас есть звонок от зрителя. Алло, мы вас слухаем, говорить, будь ласка. Алло, здравствуйте. Алло. Мы вас чуем, говорить, будь ласка. Мне вот поставили диагноз ребенку вторичная кардиомиопатия. Ну, это тоже, о чем я вам только что говорила, вторичная кардиомиопатия. То есть это состояние, возникающее вторично, вот следствие чего-то. Вам нужно прежде всего, ну, опять же, с педиатром и с кардиологом определить причину. Кардиолог лечит саму кардиопатию, то есть подкармливать сердечную мышцу, а педиатр или тот же кардиолог может это сделать, выясняет причину, что вызвало. И пока вы не устраните первичную причину, от этого заболевания вы не избавитесь, хотя в принципе оно излечимо и может пройти вообще бесследно. То есть мы говорим о том, что существует основное вот это заболевание, да, которое дает да, Это самое распространенное, самое частое? Нет, это просто, это уже следствие. Угу. Вот вторичная кардиопатия. Есть первичное, это очень тяжелое заболевание, его мало, в общем-то, о нем не будем говорить. А вот вторично, это то, с чем чаще всего мы сталкиваемся, вот кардиологи. Это следствие массы, массы, массы заболеваний. Что надо сделать вот сейчас вот маме для того, чтобы все-таки выйти на... Ну, то, я что хоть ребенок... сказала, что ей может кардиологи назначить лечение конкретно это обычно кардиотрофики угу. и так дальше. А с педиатром, ну, либо я, например, стараюсь сама это сделать, разобраться, найти причину. Причины. То есть ребенка полностью нужно обследовать. Потому что, я еще раз повторюсь, это может быть и анемия, и ангина, и нарушения эндокринные какие-то и дисбиоз, ну, в общем, причин масса, поэтому нужно выявить, иначе мы эту кардиопатию будем лечить до бесконечности, и, в общем-то, результатов никаких не будет. Дякуємо дуже за запитання вам за відповідь. Шановні друзі, я хочу знову нагадати, що ми працюємо в режимі прямого ефіру. Сьогодні ми говоримо про захворювання серцево-судинної системи у дитячому віці. На ваших екранах ви зараз бачите номер телефону, за яким маєте можливість поставити своє запитання лікареві. Приєднуйтесь обов'язково до спілкування. Нам дуже важливо ваша точка зору, ваші запитання, а можливо ваші шляхи подолання певних проблем, тому що безумовно кожні, кожна Людина, батьки, вони в деякій мірі обізнані у певній справі, і у такому, у такому взаємному спілкуванні народжується істина, а істина це здорова дитина. В даному випадку це найголовніше. Світлана Анатольовна, що робити в даний період з дітьми, у яких все таки є вже хронічні заболівання? Ну, смотря какие хронические заболевания. Если это лор-патология, тут решаем совместно с лором то ли удаление миндалин. Я, в принципе, не сторонник, но иногда такая ситуация, когда их действительно нужно удалять. Например, если у ребенка ревматизм, если остаются миндалины, значит, ребенок практически всю жизнь должен будет лечиться. Потому что ревматизм – это аутоиммунное заболевание, это неправильная реакция нашего организма на коки, которые в глотке. Либо ребенок будет постоянно подвергаться обострениям, в итоге может получить порог сердца приобретенный, проблемы с угу. суставом. Либо, если это это, допустим, та же кардиопатия, то это все лечится и с гастроэнтерологом, и с педиатром. В общем, Вы видите, насколько важна здесь вот такая вот цепь э, соединительная специалистов. связь должна быть обязательно, должны быть, и я еще раз хочу, я понимаю, вот, э, так сказать, ваше мнение, я немножко хочу насторожить родителей не заниматься самолечением. Mm -hmm. Очень много сейчас рекламы, лекарств. Ну, простой пример, мы как-то вот все-таки телефон, допустим, свой мы не будем чинить, мы его понесем к мастеру, точно так же, как и телевизор. А вот ребенка мы считаем, да ладно, мы как-то с этим справимся. Ну, я же это слышал, я это как бы знаю, я вот кому-то помогло еще раз хочу сказать, что очень много симптомов, очень много, очень похожие между собой, а практически это является проявлением различных заболеваний. И не всегда даже врач-специалист сразу может сориентироваться правильно. Конечно. Нужно как-то Наблюдать. обследоваться, наблюдаться, да, и не ошибиться с лечением, не пропустить, не потерять момент, потому что вот не так давно ко мне ребенок поступил, практически полтора месяца где-то вот ходил к педиатру туда-сюда, лечились, в итоге ребенок попал, к сожалению, с мекардитом уже. Хотя кардиограмма была как бы изначально не очень хорошая, они не попали попали к доктору. Ну, в общем-то, здесь мама лечила немножко сама, поэтому хотелось бы, что вот лучше пусть, лучше пусть у нас будет работы больше, но больше здоровых детей. Дай Бог, чтобы так и было. Да. Светлана Анатольевна, давайте разберем вот такое популярное ныне, популярный диагноз, хотя к нему очень разносторонне и противоречиво подходят специалисты, как вегетососудистая дистония. Кто-то ставит его смело и говорит, вам надо лечить, потому что у вас вегетососудистая дистония, а кто-то заявляет, что вообще Такого диагноза не существует. Это миф. Нет, диагноз как таковой есть, но этот диагноз встречается гораздо реже, чем его ставят. Вот так. Да, но это диагноз, что такое вегетососудистая дистония, это как бы, ну, популярно объяснить, это дисбаланс, у нас нервная система состоит из двух частей, так скажем. И вот когда она в пропорции нормально, тогда человек здоров, неврологический, и, в общем-то, и все системы работают нормально. То есть, ну, часть нервной системы отвечает, как бы, скажем, за сжатие, другая за расслабление всех органов. Угу. И вот когда они в дисбалансе, тогда у нас все нормально. Когда какие-то нарушения, тогда спазмы головные боли, проявление там спазмов кишечника и так дальше. Но вот это вот состояние дисбаланса, мы, слава Богу, человек вообще, и человек и ребенок заложен достаточно крепким. И, в общем-то, редко бывает такой значительный дисбаланс. Это либо тяжелейшая там травма родовая, либо какая-то, какое-то заболевание нервной системы, тогда, ну, допустим, там энцефаломенингит или просто тяжелый грипп, когда страдает нервная система, тогда идет вот эта разбалансировка. А зачастую, ну, это как бы гипердиагностика, идет ребенок пришел в школу, заболела голова. Ему померили давление, ну 140, крайний случай, 140-130. Медсестра испугалась, ну как бы она на своем месте, она испугалась, вот у тебя повышенное давление. Пошел опять, пришел на прием, пару раз поставили, и в общем-то так как бы этот хвост не тянется, ну, гипердиагностика, к сожалению, есть достаточно часто. Такой диагноз ставится после как минимум полугода наблюдения. Если у ребенка действительно есть постоянное либо снижение давления, либо повышение, тогда это требует лечения. А так это, в принципе, профилактические мероприятия, успокоения, так скажем, наших Стандарта. А какое в норме давление у детей? Ну там есть суще... для каждого возраста существует да ну. своя таблица, поэтому если, допустим, родители интересуют, они приходят у нас лежит таблица, они переписывают, мы им говорим. Ну где-то ориентировочно младшие школьники это 90 на 60, старшие там 100, 110 угу. в общем так, а уже где-то с 16 лет это уже может быть и 120 вовремя предупредить болезнь, это самое главное, да. в принципе, то, о чем вы сегодня нам не ярко представили, и, в принципе, это запорока в взрослом возрасте здорового человека. Да, я вот еще что хочу сказать, вот по поводу кардиопатии, само по себе заболевание, оно не тяжелое, оно проходит, если его правильно лечить, найти причину, но если не лечить, если ребенок с этим будет жить какое-то время, мелоциты сердечной клетки, они страдают, и вследствие потом он может перенести как бы так, ну, незаметно для себя. Себя. А потом это могут быть миокардиодистрофии, миокардиосклерозы, то есть то, что во взрослом возрасте уже не лечится, практически, к сожалению. Спасибо так. большое вам за эту встречу. Мы желаем вам крепкого здоровья, Спасибо. крепкого здоровья пациентам, пусть все будут здоровы. Сегодня вы очень много озвучили полезной информации. Я думаю, что каждый родитель услышал то, что нужно услышать, и сделал определенные выводы для себя. Спасибо. Потому что в принципе вся наша работа, она направлена на то, чтобы наши дети были здоровы. Здоровья. Спасибо да. большое. Пожалуйста.